Бисмилляхи вальхамдулиллах, ва саллаллаху ва саллама аля расулиллах. Это книга Аль-Милаль ван Нихаль большого ученого ислама Абуль-Фаттаха Мухаммад ибн Абдуль-Карима аш-Шахрастани. В этой книге он собирал убеждения всех сектантов, которые встретились уже на его время. И здесь упоминая секту мушаббихов, муджассимов, когда он говорит про мушаббиха, он приводит слова одного из них. Смотрите, на что я хочу обратить ваше внимание. Вот он приводит их слова, говорит: «Вахукия ан Дауд аль-Джавараби». Передается от Дауда аль-Джавараби, что он сказал: «У'фуни анил фарджи валь лихьяти вас'алуни амма вара'a залика». Говорит, как бы он говорит: не задавайте мне вопрос, оставьте меня насчет вопроса об фардже, а также лихья. Фардж — это как бы половой орган, а также аль-лихья — это борода. То есть не задавайте мне вопрос об этих двух вещах и задайте мне вопрос обо всем остальном. То есть как бы он приписывал все остальные органы помимо этих. И дальше вакаля он также сказал: «Инна ма'будаху», что его создатель, то, чему он поклоняется, джисмун валяхмун вадамун валаху джаварих ва а'да. То, что его создатель, он является телом, у него есть мясо, кровь, у него есть органы, части тела. Мин ядин ва риджлин ва расин ва лисанин ва айнейни ва узанейни. И это тело состоит из руки, из ноги, из головы, из языка, из двух глаз, из двух ушей. И теперь смотрите, «Вама азалика», и вместе с этим он говорил: «Джисму ляка ладжсам», тело не как остальные тела. «Валяхмун ляка лухум», и то, что это мясо не такое, как у остальных, то есть остальное мясо у созданных. «Вадамун ляка дима», и кровь не такая, как остальные крови. «Ваказа саиру сифат», и также все остальные вот эти вот атрибуты, которые он перечислял. «Вахува ля юшбиху шей'ан миналь махлюкати, ва ля юшбихуху шей'ун». То, что он не похож ничему из своих созданных, и ничего из созданных не похоже на него. Теперь я на что хотел ваше внимание обратить. На то, что такие сектанты, они и раньше были. Приписывали Аллаху вот эти части тела, и вместе с этим говорили не такие, как у нас. Да и сейчас они то же самое говорят, не такие, как у нас. Выдумывают вот это выражение. И это их выражение, не такие, как у нас, не является оправданием. Потому что смотрится на то, что они изначально приписывают. Они чем Аллаха описывают? Вот тут сказано, описывают телесностью, мясом, кровью, затем рукой, ногой, головой, языком, глазами и ушами. И смотрится на само это слово, чем они описывают Аллаха. Они описывают Аллаха тем, что недостойно Его. Если бы выражение «ля каляджсам» не такое, как у остальных, было бы оправданием, если это было бы оправданием, то просто посмотрите, включите разум и скажите, сами ответьте на этот вопрос. То получается, можно было бы приписать всю остальную гадость, всю остальную вот, грязь Аллаху и сказать потом после этого не такой, как у остальных. Получается, человек тогда мог бы сказать то, что у Аллаха есть и половые органы, но не такие, как у остальных. Получается, мог бы сказать то, что у него есть и печень, и сердце, и всякие внутренности, и все, что есть у человека. И потом просто сказать в конце: ну это не такой, как у нас. И якобы ему будет оправдание, не будет ему никакого оправдания. Поэтому эти люди, такие сектанты, они были и раньше. Но ученые на них не обращали внимания. В смысле, они не обращали на них вот это вот выражение, внимание на это выражение «ля каляджсам». Потому что они просто уже изначально приписали Аллаху качество созданных. Как ученые говорили, тот, который утверждает джисм, и потом говорит «ля каляджсам», это абсурд. Потому что тело, оно уже бывает, как остальное тело. Как Таджуддин ас-Субки говорил: «Ляу кана джисман кана каляджсам». Если Аллах был бы телом, все, он уже был бы как остальное тело, без этого «ля». Без. А когда человек говорит «джисм», «ля каляджсам», это уже он противоречит себе. Не может быть такого, чтобы что-то было телом, но при этом это тело было не такое, как у остальных тел. Оно обязательно схожее. Любые тела, они между собой схожие. И тот, кто приписал Аллаху тело, он явно уподобил Аллаха созданным, что противоречит Корану и всему исламу. Вальхамдулиллахи Раббил Алямин.